Всем привет! Меня зовут Наталья, добро пожаловать на мой канал. На неделе моды в Париже коллекция бренда Chloé весна-лето 2025, представленная под руководством Чимены Камали, сполна отразила суть ДНК легендарного модного дома. Это всего второй творческий проект от Чимены в роли креативного директора, за который критики не устают вовсю нахваливать модельера за свежий взгляд на дизайн, красивые аксессуары и отличный стайлинг. Новой модной линейке, получившей название «Коллекция свободы», Камали вполне ожидаемо закрепляет предыдущий успех и продолжает взятый ранее курс на легкость, беззаботность и некоторую откровенность, с чем теперь бодро вышагивает по подиуму девушка Chloé. Сегодня дизайнер рекомендует не ударяться в интеллектуальную моду и не мудрить, а просто смотреть на реальных женщин, вдохновляться ими и делать для них одежду. Она уверенно заявляет: «Мы должны иметь смелость быть самими собой». В комментариях к показу Чимена добавила: «Для меня крайне важна интуиция, которая руководит нашим очень личным, чувственным способом одеваться. Ведь это честно, искренне и основано на реальности». Для модного гардероба на теплый сезон дизайнер выбирает струящийся невесомый газ, прозрачный шифон, нежнейший оттенков шелк, тонкий трикотаж, ажурное кружево. С их помощью она создает изящные наряды в бельевом стиле, в том числе обновленные версии боди с пришитыми рукавами и великолепной кружевной отделкой. Есть также воздушные блузоны, зефирные платья-баллоны, комбинезоны со сборками у щиколотки. Поверх комбинаций и прозрачных топов она надевает куртки с рукавами-буфами и воротником-стойкой, кожаный жилет со множеством карманов или длинный плащ А-силуэта. В качестве низа Чимена подбирает пышные, словно надутые воздухом капри, короткие шорты-пузыри и прочие варианты уж очень похожие на панталоны. А еще чуть расклешенные из завышенной талии брюки, либо трикотажные узкие, как из серии «Нательное белье». Коли речь идет о весенне-летней коллекции, здесь, конечно же, найдутся купальники, среди которых однотонны с очаровательными рюшами. Есть классическая версия, но с масштабным цветочным узором и более эффектное предложение, где слитный купальник украшает розовый фламинго. Я уверена, те из вас, друзья, кто планирует летний отпуск с отдыхом у моря или бассейна, эти модели точно не пропустят при дальнейшем просмотре видео. Атмосферу показа в духе бохо 70-х, общее настроение в образе поддержали аксессуары. Это солнцезащитные очки с крупными линзами в пластиковой оправе и уже знакомый нам ремень-цепочка с золотым логотипом Chloé, либо с надписью «Париж». Только шрифт стал немного поменьше. В украшениях преобладают морские мотивы. Жемчуг, ракушки, маленькие рыбки диктуют форму любой подвески, а также замечены в качестве декора обуви и в роли брелоков на сумках. К слову, бренд представил несколько новых моделей сумок, повторяющих форму раковины моллюска. Но лично мне больше понравилась вязаная версия хоба с кожаной ручкой. Теме коллекции также соответствует обувь. Чувственные, легкие, как будто невесомые наряды сопровождают туфельки на аккуратном невысоком каблуке или на плоской подошве и с тонкой изящной шнуровкой. Балетки, изготовленные в технике плетения и очень похожие на популярные когда-то мыльницы или коралки. Приятным бонусом для любительниц дальних пеших походов можно назвать обувь в спортивном стиле. А вот пластиковые босоножки смотрятся интересно, но далеко не самый комфортный для повседневного лука вариант. То же самое скажу о модели с прозрачным верхом и на высоченной платформе, на которой словно вырезанные, выцарапанные на деревянной поверхности виднеются всевозможные надписи. Тогда в 70-х это было что-то схожее с современными граффити. Относительно цветовой палитры модного гардероба Chloé основной упор сделан на гамму пастельных оттенков, слегка разбавленных синим, шоколадным и малиново-красным. Во второй части показа бренд представил одежду с флористическим принтом. Самые романтические наряды появились на фэшн-сцене в финале модного шоу, где цветочный узор смотрелся совершенно не броско, не ярко и выглядел по задумке дизайнера так, словно ткань немного поблекла и выгорела от палящих лучей жаркого летнего солнца. Но это лишь добавило образом нежных, чарующих ноток. Что хотелось бы сказать по итогу, друзья? Есть просто актуальные коллекции, а есть трендообразующие. Такие, которым под силу единолично запустить целый тренд и который впоследствии подхватит вся модная индустрия. Именно таковой оказалась и предыдущая, и нынешняя линейка Chloé в исполнении Чимены Камали. Удивительным образом она всколыхнула дремавшую в нас любовь к популярному в прошлом стилю бохо.
Сегодня мы наблюдаем один из красноречивых примеров того, как люди, долгое время остававшиеся в тени суперзвезд, выводят уверенный им наконец-то бренд на новый уровень. А модный показ получает 100% положительных, если не сказать восторженных отзывов. Напоследок пару слов из личных заметок дизайнера. Chloé – это не мимолетное мгновение, это вечное состояние души. Мы все можем быть частью этой магии. Смотрим, друзья, удивляемся, обсуждаем. Коллекция, где рулят расслабленные и миролюбивые 70-е, получилась свободная, непринужденная, искренняя и, я надеюсь, заслужила на поставленный лайк. С интересом жду ваше мнение, мои дорогие зрители, в комментариях. Скажу большое спасибо за поддержку канала. Всем красоты и только позитивного, солнечного настроения!